Как вы знаете, мы сделали два социальных там, По мобильным приложениям Один и по Кинкеку Я рада, что многие члены жюри вместе с нами Уже двигаются не первый проект Этот хакатон собрал Больше 150 заявок Как вы видите на стене У нас было изначально 23 проекта 12 из них дошли до финала Ребят, я напоминаю У вас сегодня будет только 3 минуты Чтобы рассказать членам жюри Больше половины из которых инвесторы Работающие с этими проектами люди которые сами поднимали такие проекты ваша задача вовлечь в свой проект ровно за три минуты а, сегодняшний хакатон посвящен интернету вещей и любым девайсам из разряда носимой электроники а, вчера с нами поработали маша, маша сташенко и сережа шляхов собственно мы поработали над дизайном а, сегодня мы проработали презентацию чуть лучше собственно говоря, вот наше оборудование, которое было в распоряжении, не всего хватило, но я взяла на заметку, что нам нужно еще, включая фен. Вот, фанит. Окей, ребят, на самом деле а, сейчас самое главное время, оно для вас. Я очень прошу вас и желаю вам удачи. Как мы помним, первый проект сегодня выступает Смич, ты на подготовку. Все.